Створити короткометражку за тиждень та вголос заявити про себе у світі кіно реально, принаймні зробити перші кроки у кіномайстерності та заразом внести свій вклад у розвиток кіномистецтва в Херсоні. Пропонують перша херсонська кіношкола, разом з громадським об'єднанням Ми Херсонці, 16 по 24 травня, тобто впродовж одного тижня, проходитиме конкурс під назвою кіноджем, в рамках якого кожен бажаючий може зняти свій короткометражний фільм, взяти участь у кінозмаганні та отримати гран-при. Первої очередь кіноджем етакон. Конкурс. Это маленький, небольшой, аккуратный фестиваль короткометражных фильмов, принять участие в котором может ну, практически каждый. Начиная от самых любителей, которые первый раз взяли в руки камеру, заканчивая суперпрофессионалами, победителей больших конкурсов с мировым именем. Плюс ко всему, это не только Херсонский проект, мы в этот раз будем стараться, и уже как бы к этому все идет, выйти на всеукраинский и даже Международный немножко уровень, поэтому уже есть у нас первоначальные очень приблизительные договоренности с гостями не только из Украины, и, но ну и из других стран, которые, возможно, примут участие в этом конкурсе. Суть в том, что надо за неделю снять фильм, получить задание и снять за неделю фильм. Тиждень кіноджему це не лише змагання команд, що створюють фільми. У рамках фестивалю і для новачків, які лише пізнають процес створення кіно, і для тих, хто вже має досвід, проходитимуть майстер-класи відомих режисерів. Тож шанси учасників зняти якісний фільм за короткий строк значно виростуть. К нам приїде великий серйозний гость. Це Дмитрий Захарєвич, це режисер з міста Києва, чоловік, який, мабуть, один з інсайдерів кінобізнесу, чоловік, який займається дистрибуцією і продажем прав на фільми. телеканалом. Он вообще очень хорошо знает про весь этот бизнес, очень много может рассказать помимо э, своей деятельности. Ну, плюс ко всему он еще и режиссер, и он нам привезет свой дебютный полнометражный фильм, который он снял за свои деньги, практически своими руками. Э, это очень интересно, потому что никто из нас этого фильма еще не видел. Это большая премьера Херсонская. Это, на закрытых двух премьерах был этот фильм в Киеве. У нас того ніхто не відділ, ну і он розкаже кінопроцесі, а том болі того, а то як добійся дистрибуції своїх фільмів, куди їх продавати, що з ними делать. Починання першої херсонської кіношколи підтримали небайдужі до розвитку міста організації. Так, учасники громадського об'єднання ми Херсонці зазначили, що долучитися до такої ініціативи це дати молоді нові можливості проявити себе, розширити коло своїх інтересів, а в майбутньому навіть прославити своє місто. Я вважаю, очень хорошо дуже добре, що та привикше уставшися вже. Схемы, да, то, что если мы хотим хорошее кино, нужно ехать э, в соседнюю страну, да, если мы хотим там чего-то хорошего, нужно тоже куда-то ехать. Э, мы за то, чтобы создавать хорошее здесь, на месте, и не где-то, а вот э, начиная с самого Херсона. Потому что если говорить о насколько о важности позитивного имиджа города, то, наверное, нужно говорить о том, что Херсон не имеет своей картинки. И вот для того, чтобы создавать позитивный имидж города, чтобы привлекать сюда и инвестиции и хорошие отношения создать да, с нашим городом. Нужны какие-то креативные, новые, свежие, смелые проекты. Вот один из этих проектов мы увидели вот в горящих глазах этих ребят. Вот киноджем ⁇ это важный проект, потому что Херсон должен и имеет все шансы для того, чтобы снимать хорошее кино. Нет ребятам, где реализовать себя, где показать. И вот непосредственно такие начинания первой киношколы дать ребяткам, ребятам ту платформу, где они могут показать себя, поделиться опытом. Приезжают специалисты на две головы, на три головы выше них, где они могут поспрашивать, поузнавать. Такие площадки должны быть в разных направлениях. И одна из этих площадок это будет Киноджем. Киноджем також підтримав благотворительный фонд Устина Мальцева. Благотворительный фонд Устина Мальцева поддерживает подрастающее новое поколение в таких сферах деятельности, как здоровье, спорт, культура, духовность и образование. Наша задача – объединить все усилия для того, чтобы реализовать данный проект – приложить максимум усилий для действия этого проекта, потому что Фонд Устина Мальцева всегда рад поддерживать новые идеи, новые творческие коллективы в данном направлении. Фільми, що будуть відзняті за тиждень кіноджема, оцінить компетентне журі. Організатори обіцяють, всі матимуть рівні шанси, тож новачки та професіонали оцінюватимуться за різними критеріями. Цікаво, що глядачі також не залишаться осторонь. У кінотеатрі Мультиплекс 25 травня пройде показ усіх відзнятих робіт. Дізнатися більше про кіноджема, також подати заявку на участь можна на сторінках першої херсонської кіношколи в соцмережах, а також безпосередньо у день відкриття 16 травня в Херсонській обласній бібліотеці імені Гончара.